А у нас сегодня в боксе МАЗДА СХ7 2010 года. Будем снимать коробочку автомата и смотреть, что с ней не так. Почему она решила сломаться и почему она решила приехать в ремонт. Все подробности дальше на видео. Сталкивались, конечно. МАЗДА СХ7, коробка TF81. Значит, по факту разбора, что нашли? Это он сгорел уже. Это стартовый пакет, работает с 1 по 4 передачу. Дальше, тормозной лентой, которая работает 2-я и 6-я передача, от нее сгорел барабан. Этот барабан 3-5 реверс. Когда лента зажимается, включается 2-я либо 6-я передача. Дальше, на планетарке форвард, тоже следы горения пакета. Нету шайб скольжения. Планетарку по железу, значит, под замену. Дальше расходники, это фрикционная сталь, лента тормозная, барабан, обрезиненные поршня, они будут идти с ретейнерами. Дальше, виновник этого всего торжества — это гидроблок обслуживания. Собственно, ремонт гидротрансформатора, маслофильтр, аэрол, все поедет, и втулки, кстати, тоже под замену. И все, я надеюсь, хорошо.